Вы смотрели выпуск новостей, а теперь программа Уолтера Кронкайта. Черт возьми, кола опять теплая. Я приехала домой полчаса назад и сразу же поставила... И холодную-то пить противно. Чего смеешься? У тебя брюки сзади порвались. Да уж, обхохочешься. Сними, после ужина зашью. Эй, Долорес, посмотри-ка. Белая, как луна. Любуйся. А спереди показать? Нет. Напрасно, а то вы посмеялись. Надеюсь, ты не весь день так проходил. Сама напросилась. Мам, суп убегает. Сними с огня, дочка. Я, пожалуй, передохну минутку. Пусть отдышится. Так наболталось за вечер, что с ног валится. Не дай бог, ты разбила блюдо моей матери. Взгляни-ка, Долорес. Вот как должна выглядеть задница. Надо мной весь город смеется. Называют тебя старой коровой. Но я за свою жену заступаюсь. Знаешь, что я говорю? Сейчас она может и уродина. Но вот если выпить пару стаканчиков, другое дело. Мать предупреждала, что ты растолстеешь. Меня тошнит от тебя. Жирная. Я отдохнула. Не дергайся, Джо, а то вышибу мозги. Мама! Ложись в постель, доченька. Нам с папой нужно поговорить. Все хорошо? Да. Верно, Джо? Да. Лучше не бывает. Иди спать, дочка. Ложись в постель. Папа! Ложись! Все, тварь, ты у меня поплатишься. Давай, только не тяни. И не забудь утереть кровь, пока Селена спит. Тебе нравится меня унижать? Ты можешь оскорблять меня сколько душе угодно, но руки распускать я не позволю. Если еще раз ударишь, один из нас отправится на кладбище. Хватит болтать, женщина. Лучше принеси полотенце. У меня вся рубашка в крови.